Всем привет, друзья! Меня зовут Петр, я представляю компанию Добрый Огонь, и сегодня мы решили посвятить наш видеообзор тому, чтобы посмотреть, что из себя представляет печь-камин компании Metabel Manblan. Прежде чем мы начнем разбирать камин на отдельные составляющие, небольшое предисловие. Печи, камины, в принципе, вся продукция компании Metabel производится в Республике Беларусь. Желание снять этот видеообзор было вызвано тем, что в последние годы у компании Metabel их продукция все чаще по дизайну напоминает европейские аналоги. То есть в визуальной составляющей, в дизайне своего продукта они очень сильно продвинулись. Сверху вот вы можете видеть линейку моделей, которые вышли относительно недавно, и снизу модели, которые были вот до них, скажем так. Нельзя сказать, что дизайн, который был раньше, он плохой, он больше такой самобытный, особенный, но вот нынешний это то, на что уже обращаешь внимание и за что глаз цепляется. И наблюдая такой вот прогресс в визуальной составляющей, сразу задаешься вопросом, а что же изменилось в технической составляющей, что же там поменялось, и вот это, собственно, мы и хотим увидеть. При этом стоит отметить, что цена осталась белорусская в целом, не европейская. Поэтому мы сейчас вооружаемся там ключами, рулетками, тем, что нужно, начинаем его разбирать и уже по ходу дела будем вам что-то показывать, давать какие-то комментарии о том, что это из себя представляет с технической точки зрения. Начнем мы с сухих цифр. Ширина видимой части стекла у нас 80 сантиметров, высота 29 сантиметров. Общая ширина стекла, если мы возьмем, тут порядка метра, так же, как и у ниши для дров, соответственно. Если мы заглянем в камеру сгорания, то глубина под дрова у нас 25 сантиметров. Глубина ниши для дров позволяет туда вмещать поленья до 40 сантиметров. Длина камеры сгорания, если мы берем по наименьшему размеру, так как по бокам мы видим, у нас есть угол, 70 сантиметров. В принципе, из достаточно специфической формы сразу понятно, что первостепенно этот камин, он не для отопления, он для того, чтобы показать красоту горения. То есть это достаточно интересное дизайнерское решение. Конечно, тепло он давать будет, как и любой камин, однозначно. Но первостепенно это для эстетики, для красоты, для души. Итак, с основными цифрами мы закончили. Мощность вы можете видеть на экране. И переходим к техническим особенностям. Что же нам может предложить белорусский производитель? Первое, за что хочется похвалить и отметить, это то, что вся лицевая сторона, она у нас из стекла. То есть помимо части просматриваемой, все остальное это у нас стекло, просто со специальным покрытием черным, глянцевым. Это смотрится выигрышно. Далее ручка. Она у нас съемная. Опять же, первое, это плюс к дизайну. То есть камин без ручки смотрится намного эстетичнее. Второе, это замечательная защита в том случае, если с вами проживают детишки, которые любят все открывать, трогать. Можно снять, убрать и не переживать, что кто-то, кроме вас, туда залезет. Это однозначно тоже плюс. Открываем дверь. И сразу момент удобный, который был предусмотрен производителем, чтобы нам было удобно заниматься обслуживанием камеры сгорания, это вот такой стопор. То есть мы можем его поставить, и все, и дверь уже у нас обратно не закроется. Вот. Потом в случае, когда уже все можно закрывать, стопор подвинули и закрыли. Тоже, казалось бы, мелочь, но очень удобно. Причем это встречается на самом деле далеко не у всех производителей, а штука хорошая. Далее мы видим язычок регулировки, и здесь все сделано как у премиальных представителей, то есть у нас нету кучи всяких там крутилок, регулировок, где нам нужно понять, что за что отвечает, какую когда открывать, закрывать лучше. Здесь у нас все сводится к одной области регулирования, к одной такой ручке. И тоже важный момент, очень важный, то, насколько плавно и тихо она ходит. Очень часто встречалось, что ручка, она может быть одна или их несколько, но чтобы вытянуть, обычно это вот бывает вот так вот, как-то с трудом. Здесь же мы видим плавный ход, приятный, без каких-либо проблем, зажимов.
не слышно, что там что-то шорхает, трется, лязгает. То есть, как и в случае с премиальными моделями, мы получаем одну регулировку, понятную каждому, и с приятным плавным ходом. Что касается самой двери, здесь мы можем видеть по контуру проложен у нас керамический шнур достаточно толстого сечения, чтобы обеспечить хорошее плотное прилегание двери к корпусу, тем самым исключить излишний приток воздуха, ненужный в камеру сгорания. И мы можем видеть систему закрытия двери. То есть она осуществляется за счет рычажного механизма и двух роликов. То есть ролик можно было бы сделать один, казалось бы, и его бы хватило, он закрывал много где делается один ролик. Но здесь их два. Для чего? Так дверь закрывается, во-первых, надежнее, во-вторых, это дополнительная защита, которая спасает от провисания, даже со временем. Поэтому это однозначно хорошо, что предусмотрена такая более надежная система. Перед тем, как мы начнем доставать внутреннюю облицовку, что касается металла, толщина металла здесь 5 мм. 5 мм это очень даже немало. Есть производители, в том числе и европейские производители, где используется там 3-4 мм. Здесь везде у нас, даже там, где, казалось бы, в этом нет особой нужды, используется 5. То есть мы видим, что производитель не сэкономил, не пожалел, сделано качественно, добротно, хорошо. Как вы видите, колосника здесь нет, это модель подовая, поэтому колосник здесь не нужен. Доставая футировку, начнем мы, собственно, с самого дна. А на дне у нас пластины из шамота. Толщина пластин 30 мм, то есть 3 сантиметра, это много. При этом у нас все равно между дном и лицевым кожухом есть воздушный зазор. То есть все сделано так, чтобы снизу у нас температуры были минимальные, то есть чтобы тепло не передавалось на низ. Чтобы вот в этой нише с дровами здесь всегда все было безопасно. Сейчас убираем заднюю стенку. Она у нас состоит из двух элементов. Футировка боковых, задней стенки и пламяотсекатель у нас выполнены из вермикулита. При этом здесь не просто вермикулитовая плита, как бывает в ряде каминов, вот такая, а мы можем видеть, что у нее есть декоративный рисунок в виде кирпичиков. И вот это у нас низ, отверстие для притока воздуха. Но про воздух мы поговорим чуть-чуть позже. Сейчас мы будем снимать пламяотсекатель, который вермикулитовый. То, как он там крепится, тоже система достаточно интересная, она встречается далеко не везде. Хочу обратить ваше внимание на то, как обычно это происходит. То есть в зависимости от производителя, от модели, несколько вариантов развития событий. Первое, это нужно чуть-чуть там что-то подкрутить, какие-то болты снять, чтобы извлечь пламяотсекатель. Другой вариант, который встречается намного чаще, это то, что пламяотсекатель просто ложится на предусмотренные производителем опоры. Как правило, все внутри топки сделано достаточно компактно, плотненько. И из-за этого снять пламяотсекатель бывает, просто, а вот поставить бывает намного сложнее. Нужно там что-то подворачивать, выворачивать, заморачиваться. Бывает, что возникают с этим трудности. И бывает часто. Здесь предусмотрена очень интересная система вот с такими ушками. Пламяотсекатель, как и в самой классической вариации, у нас лежит на опорной пластине, по сути, на ухе. Но нам не нужно как-то извращаться, чтобы его достать. Мы просто легким движением поднимаем ушко, сводим его в бок, оно сходит со своей опоры благодаря вот этому пазу, и мы просто безо всяких проблем извлекаем, а в последующем и ставим пламяотсекатель на место. Система, казалось бы, до боли простая, но очень удобная, и доселе нигде ее не встречал. Почему-то. Вот так вот это быстро, легко делается, и даже не надо туда заглядывать, смотреть, что-то там подворачивать. Вслепую это все можно сделать. Это очень удобно. Я могу сказать с позиции того, что разбирать приходилось много каминных топок, печей каминов, и лично у меня с этим периодически возникали какие-то неудобства и трудности. И сразу хочется отметить еще один плюс. Тех же пламяотсекателей здесь не один, а два. То есть чуть выше,
у нас расположен второй пламяотсекатель, который, кстати, также легко снимается вслепую. Это у нас уже стальная пластина толщиной 5 мм. Система с двумя и более пламяотсекателями, она встречается, как правило, в тех случаях, когда продукт либо премиум сегмента, либо что-то стремящееся к нему очень близкое. В классических вариантах всегда используется один пламяотсекатель, он либо из вермикулита, либо из чугуна. Несмотря на то, что, казалось бы, просто поставили туда еще одну пластину из стали толщиной 5 мм, но это то, что напрямую влияет на эффективность отопительного устройства, в данном случае камина. И здорово, что она там есть. Всю футировку мы извлекли, для этого нам не понадобилось ни ключей, ни отверток, ничего, только 2 руки. Я думаю, в идеале можно было бы справиться и одной. Что у нас сейчас есть? У нас есть 3 области, через которые осуществляется приток воздуха в камеру сгорания. Ряд отверстий по низу камеры сгорания, по верху. И вот здесь у нас еще имеется такой паз, через который также осуществляется приток воздуха. Все это регулируется, как мы уже говорили, одним таким язычком. Нам сейчас важно с вами разобраться, каким образом осуществляется подвод воздуха. И в идеале, как там именно устроена система регулировки. Для этого нужно будет чуть больше заморочиться, разобрать. Это мы сейчас сделаем. Скажу просто заранее о том, что очень часто, если мы берем бюджетные модели, даже если мы берем средний ценовой сегмент, порой мы встречаем картину следующую. Идет ли у нас воздух с помещения или идет ли у нас воздух напрямую с улицы, если у нас предусмотрен приток воздуха извне. Так или иначе, воздух бывает так, что поступает напрямую, то есть поступает холодный, не разогретый предварительно, что негативно сказывается на процессе горения. И вот мы сейчас путем некоторых манипуляций попытаемся посмотреть, а как же это происходит здесь. К слову, приток воздуха извне тут есть. Он не обязателен, его можно использовать, можно не использовать, но он здесь предусмотрен. То есть при желании вы можете сделать так, чтобы воздух для горения брался не с помещения, а напрямую с улицы. Для этого у нас используется труба диаметром 100 мм. Вот, скажем, наши трубы Blitzprom идеально подходят под посадки, которые здесь предусмотрены производителем. Приток воздуха извне может осуществляться как снизу, так и со стороны задней стенки, что дает вам большую вариативность при монтаже. И то же самое стоит отметить с дымоходом. То есть дымоход также мы здесь можем подключать в зависимости от удобства либо сверху, либо сзади. При этом отверстие, которое у нас не будет использоваться, оно аккуратно глушится специальной декоративной заглушкой, которая идет в комплекте с камином. Сейчас мы переходим к тыльной стороне. Нам нужно там поразбирать. Для этого мы его закроем и развернем на 180 градусов. Итак, первым делом мы снимаем заднюю крышку. Крепится она у нас 4 болтами по 4 углам. Выполняет она как и эстетическую функцию, так и защитную функцию, так и конвекционную. То есть много у нее функций, скажем так. Вуаля! Конструкция в данном случае такова. Мы не сможем вам показать прямо все каналы распределения воздуха, как хотелось бы. Для этого нужно просто брать болгарку и делать срез. Но то, что можно, мы покажем. Я постараюсь максимально все доступно объяснить, показать, чтобы было понятно. Сразу отмечу, что система здесь не из простых. Она имеет свои сложности, замудренности, которые однозначно являются плюсом. Итак, первое, что мы с вами замечаем, это через отверстие, которое служит для подключения притока воздуха извне, мы имеем возможность лицезреть регулировку, то есть то, как осуществляется регулирование подачи воздуха непосредственно в камеру сгорания. Там мы можем наблюдать уплотнительные элементы в виде керамического шнура и прокладки из керамоволокна. То есть белая прокладочка, она там видна. Это все служит для того, чтобы, когда мы регулируем, у нас не было каких-то излишних притоков воздуха извне, которые не поддаются регулировке. То есть воздух, который поступает в камеру распределения в моменты, когда мы осуществляем регулировку,
мы можем его четко дозировать, он не идет откуда-то извне. Далее, когда воздух у нас поступил в первичную камеру, то есть это пространство, куда в первую очередь попал воздух, он уже оттуда начинает распределяться в разные области. То есть мы говорили, что у нас есть 3 области, через которые воздух подается в камеру сгорания. Первое — это мы показывали паз сверху. То, как подается воздух на этот паз, очень важно. Почему? Потому что именно этот паз служит не только притоком воздуха в камеру сгорания, но и этот же воздух очищает стекло. То есть он служит и функцией очистки. И воздух туда подается следующим образом. То есть из первичной камеры он идет по 2 каналам, которые мы можем видеть в боковых частях. Из них он выходит на каналы, которые расположены в боковых стенках, и только оттуда он уже поступает у нас напрямую к пазу, откуда уже поступает на стекло и в камеру сгорания. Здесь что важно отметить, то есть воздух идет по длинной герметичной магистрали, выполненной из стали. Магистраль эта, в свою очередь, в определенных своих участках напрямую граничит с самой камерой сгорания. То есть там высокие температуры. Воздух, пока проходит по всему этому пути, он успевает хорошо прогреться. Он не просто напрямую заваливается в камеру сгорания, он хорошо успевает прогреться и уже потом попадает туда, где у нас происходит горение, тем самым благоприятно сказывается на горении. Я лично не ожидал, что здесь система подачи воздуха будет реализована подобным способом, потому что способ действительно хороший. То есть у нас есть первичная камера, которая хорошо регулируется, и уже с этой камеры у нас происходит распределение. То есть часть у нас идет на паз, который отвечает за систему чистого стекла, и другая часть у нас идет на дожиг дымовых газов, который здесь также реализован. То есть вот у нас каналы проходят по задней стенке. Тоже система реализована, скажем так, на порядок лучше, чем в ряде производителей, которые мне доводилось в том числе встречать. То есть как система дожига реализована чаще всего. Вот это, допустим, тыльная сторона каминной топки. Вот это плита уже в камере сгорания. Здесь у нас, допустим, отверстие. Так вот, у нас воздух подходит снизу, попадает в пространство между футировкой и тыльной стенкой, поднимается по этому пространству, и у нас имеется сверху отверстие, он в него сразу выходит. Вот, то есть такая совсем-совсем незамысловатая система, притом здесь у нас такое небольшое расстояние, никаких там длинных сложных магистралей нету. За счет чего в результате у нас дожиг бывает очень часто, он как бы есть, но его как бы нет. Здесь же магистраль это сделано более длинной, более сложной. К тому же верхний ряд отверстий, который мы с вами видели, он специально сделан в металле. То есть не в вермикулите, как снизу, а именно в стали. Для чего? Потому что сталь лучше прогревается, лучше на себя набирает, сохраняет температуру. И тем самым цепь и воздух, который через эту цепь приходит в камеру сгорания, он прогревается лучше. И это, конечно же, в свою очередь, также намного лучше, благоприятнее сказывается на эффективности камина, на процессе горения, который происходит внутри. Здесь, к слову сказать, еще есть элементы, которые выполнены из стали толщиной 3 мм, они также присутствуют. Вот. Но все-таки большая часть конструкции выполнена из стали толщиной 5 мм. Это тоже момент, который хочется отметить. Разбирать здесь больше нечего. Есть какие-то элементы еще, которые на болтах, да, приток воздуха, но это все такие элементы, которые нам не дадут какой-то дополнительной информации. Сейчас мы это все соберем и вернемся к итогам. Итак, мы закончили укладывать футировку, полностью его собрали, привели в исходное состояние. И что мы можем сказать в конце? Если мы будем рассматривать эту модель в соотношении цена-качество, то это очень и очень замечательный вариант. Да, это, возможно, не какой-то кричащий бренд, но я думаю, что если речь идет о камине, каминной топке, то в первую очередь важна функциональность, эстетика горения в том числе, да, а не просто название бренда.
то, что я увидел, визуально, та начинка, функционал, я этого, честно говоря, не ожидал увидеть. И за свои деньги это более чем замечательный вариант на самом деле. Поэтому, если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задавать их в комментарии под видео. Если вы хотите приобрести эту модель или какую-либо другую печь, камин, каминную топку, печь для бани, дымоход, вы можете обращаться в наши салоны Минска и Гомеля. Вся информация будет в описании под видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до новых встреч.